8.43 на пункт связи Новомосковского городского управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям поступила информация о возгорании купола Троицкого собора. Сюда на место были направлены сразу три отделения, две лестницы Новомосковского городского управления. Позже сюда были направлены подразделения Днепропетровского городского управления. Сложность работы заключается в том, что внутри купола все зашито деревом, дерево старого еще времен постройки самого собора и э, те работы, которые проводились еще дополнительно, зашили еще одним слоем дерева. Но по той информации, которая у нас есть, проводились работы реставрационные. Э, феном сушили дерево. Возможно, это послужило причиной возгорания самого дерева, то есть пересушка дерева. Это один из, э, одна из версий. Нам после ликвидации пожара будет выработать на месте лаборатория. Пожарно-техническая, которая конкретно уже установит причину возгорания. Почему усложняется пожар? Тем, что видите, древесина горит внутри. Как только доступ мы открываем, доступ кислорода, она возгорается. Поэтому вот идет такая вот сложный процесс тушения пожара. Внутри в куполе работает еще шесть человек, которые вырезают непосредственно конструкцию деревянные и подают туда стволы с водой. И снаружи для того, чтобы не было выхода огня открытого, тоже проводится работа по тушению.